А тепер пригадайте, як ще кілька місяців тому російські пропагандисти от один поперед одного розповідали, що значить весь світ втомився підтримувати Україну. Пам'ятаєте, вони тоді казали, що нас просто кинули на призволяще, бо знову ж таки втомилися. А тепер подивіться, що заспівали. Послідні сутки всі обсуждають. что США в открытую признают, в открытую признают, что они секретным образом поставляют дальнобойные ракеты Киеву. И более того, появляется информация, что дальнобойные ракеты уже применялись против российской территории. Как вы это можете прокомментировать? Ну, во-первых, это лишнее подтверждение непосредственной вовлеченности Соединенных Штатов Америки в конфликт вокруг Украины. Второе, это есть здесь очень интересный аспект этой ситуации. Ведь э, на тот момент, когда, судя по всему, эти поставки уже осуществились, законопроект еще не стал законом, он не вступил в силу. Соответственно, я бы не исключил тот момент, что э, те, кто принимал такое решение и реализовывал это решение, они нарушали внутреннее законодательство Соединенных Штатов Америки. Э, и, наверное, наверняка какие-то конгрессмены э, значит, э, обратят на это внимание и зададутся вопросом, а все ли было сделано законом? Хоча, звісно, що ще міг сказати Пісков рупори Кремля тільки й те роблять зараз, що намагаються переконати росіян, що передача американських балістичних ракет Атакамс не змінить результату війни, а тільки завдасть більше проблем самій Україні. Але чомусь старшокласників на болотах почали готувати до мобілізації. Як вам хочу сказати, що це виспитання в нашому чистві я скажу. Есть нормальные семьи, есть нормальные люди. И в основном общество наше, оно понимает, что в стране сегодня тяжело. Мы стоим на пороге. Победим, не победим. Все мы это понимаем. И, конечно же, скорее всего, будет еще призов. Ну, именно службу, а мобилизация, скорее всего. Не буду вам долго читать эти морали. Вы знаете, вы все видите, смотрите, да. Американцы снова выделяют небольшую большую сумму денег выделяют много оружия, много всего, то есть э, этими э, силами мы, конечно, не обойдемся, скорее всего. Дай Бог, конечно, что провели мирные переговоры. Э, возможно, такая есть возможность. И если это состоится, может, наконец-то это закончится и слово. Да, надо понимать, что сегодня там гибнут наши ребята, гибнут. Э, поэтому посылаем на войну, не просто так. Но я еще уверен в том, что Саша... Э, сразу не попадуть туда, потому что он все-таки мов 19, я не думаю, що його на передаву такого вправить, як вони не будет. Может, он бути. где-то в Крым, но мы будем стараться разговаривать там з України, щоб не попали сразу в боевые действия. Бо і вони, тобто росіяни, і ми з вами знаємо, що західна зброя так таки змінить ситуацію на полі бою і не на користь московитів. Скажіть, тобто напишіть у коментарях. Бописков также заявил, что передача этих ракет лишь демонстрирует прямую залученность Соединенных Штатов Америки до этой войны. За его словам, Вашингтон теперь будет за это отвечать. Они продолжают подливать масло в огонь. Они не смогут ничего изменить с точки зрения исхода специальной военной операции. Исход предрешен. И нынешняя динамика положения дел на фронтах это демонстрирует. Мы победим. Но с такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв, в Украине будет больше разрушений. Потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться э, дальность вооружений, будет расширяться, э, ну, как угодно ее называть. Вот Минитарная буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для того, чтобы обезопасить нашу территорию и нашим гражданам. Вот, поэтому США продолжают подливать масло в огонь, возможно, нарушая собственное внутреннее законодательство и лишний раз подтверждая свою непосредственную вовлеченность в этот конфликт. Тим часом, сам бункерний диявол заявив, що, попри те, що у збройних сил України з'явиться багато західної зброї, росіяни таки не поступляться і навіть наведуть такий порядок в Україні. Ми в свою чергу, всі повинні поблагодарити жителі Донбасу Новоросії за їх мужество, довготерпіння і героїзм. Это тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах с 2014 года. Они, конечно, иногда в голове не укладываются. На это просто больно смотреть. Но э, мы наведем там порядок. Это точно. И вот тут я прогадала депутата Санкт-Петербурга Милонова, который помнит, это Путин пройдет порядок на ВД. Цей вислів, до речі, потім ж підхопили і росіяни, які часто так кажуть. Тільки от щось скрізь, де з'являється слід Путіна, залишається тільки руїна та зруйноване життя. Та й на болотах порядку то немає.